Иван Андреевич Крылов. Тришкин кафтан. У Тришки на локтях кафтан подрался. Что долго думать тут? Он за иглу принялся. По четверти обрезал рукавов и локти заплатил. Кафтан опять готов. Лишь на четверть голее руки стали. Да что до этого печали! Однако же смеется Тришки всяк. А Тришка говорит: так я же не дурак, и ту виду поправлю, длиннее прежнего я рукава наставлю. О, Тришка малый непростой. Обрезал фалды он и полы, наставил рукава и весел Тришка мой, хоть носит он кафтан такой, которого длиннее и камзолы. Таким же образом видал я иногда иные господа, запутавшие дела, их поправляют. Посмотришь, в Тришкином кафтане щеголяют. Кукушка и петух. Как, милый петушок, поешь ты громко, важно! А ты, кукушечка мой свет, так тянешь плавно и протяжно. Во всем лесу у нас такой певицы нет. Тебя, мой куманек, век слушать я готова. А ты, красавица, божусь, лишь только замолчишь, то жду я не дождусь, чтоб начала ты снова. Отколь такой берется голосок? И чист, и нежен, и высок. Да вы уж родом так, собой невелички, а песни что твой соловей. Спасибо, кум, зато по совести моей поешь ты лучше райской птички, на всех ссылаюсь в этом я. Тут воробей, случаясь, примолвил им: друзья, хоть вы охрипнете, хваля друг дружку, все ваша музыка плоха. За что же, не боясь греха, кукушка хвалит петуха? За то, что хвалит он кукушку. Скворец. У всякого талант есть свой, но часто на успех, прельщаясь чужой, хватается за то иное, в чем он совсем не годен. А мой совет такой: берись за то, к чему ты сроден, коль хочешь, чтоб в делах успешней был конец. Какой-то с молоду скворец так петь щегленком научился, как будто бы щегленком сам родился. Игривым голоском весь лес он веселил, и всякий скворушку хвалил. Иной был такой доволен честью. Но скворушка, услышь, что хвалят соловья, а скворушка завистлив был не к частью, и думает: постойте же, друзья, спою не хуже я и соловьиным ладом. И подлинно запел, да только лишь совсем особым складом. То он пищал, то он хрипел, то верещал козленком, то не путем мяукал он котенком. И словом разогнал всех птиц своим пеньем. Мой милый скворушка, ну что за прибыль в том? Пой лучше хорошо щегленком, чем дурно соловьем. Кот и повар. Какой-то повар грамотей с поварни побежал своей в кабак. Он набожных был правил и в этот день по куме тризну правил. А дома стеречи съестной от мышей кота оставил. Ну что же, возвратясь, он видит на полу объедки пирога, а Васька кот в углу, припав за уксусным бочонком, бурлыча и ворча трудится над курчонком. «Ах ты, обжора! Ах, злодей!» Тут Ваську повар укоряет: «Не стыдно ль стен тебе, не только что людей?» А Васька все-таки курчонка убирает. Как, быв честным котом до этих пор, бывало, за пример тебя смиренство кажут, а ты, ах ты, какой позор! Теперь соседи все нам скажут: кот Васька плут, кот Васька вор,
И Ваську денет только что в поварню, пускать не надо и на двор, как волка жадного в овчарню. Он порча, он чума, он язва здешних мест. А Васька слушает, да ест. Тут ритор мой, дав волю слов течению, не находил конца нравоучению. Ну что же, пока его он пел, кот Васька все жаркое съел. А я бы повару иному велел на стенке зарубить, чтоб там речей не тратить по-пустому, где нужно власть употребить. Муравей. Какой-то муравей был силой непомерной, какой неслыханно в деревне времена. Он даже, говорит его источник верный, мог поднимать с больших ячменных 2 зерна. Притом и в храбрости за чудо почитался. Где б не завидел червяка, тотчас в него впивался и даже хаживал один на паука. А те пошел в такую славу он в муравейнике своем, что только и речей там было, что о нем. Я лишние хвалы считаю за отраву. Но этот муравей был не такого нраву. Он их любил, своим их чванством мерил и всем им верил. А ими, наконец, так голову набил, что вздумал в город показаться, чтоб силой там повеличаться. На самый крупный сеновоз он к мужику спесиво сполз и въехал в город. Очень пышно. Но ах, какой для гордости удар! Он думал, на него сбежится весь базар, как на пожар. А про него совсем не слышно. У всякого забота там своя. Мой муравей то взяв листок потянет, то припадет он, то привстанет. Никто не видит муравья. Уставший, наконец, тянуться, выправляться с досадою барбосу, он сказал, который у ваза хозяйского лежал. Не правда ли, надобно признаться, что в городе у вас народ без толку и без глаз? Возможно ли, что меня никто не примечает, как не тянусь я целый час, а кажется, у нас меня весь муравейник знает. И со стыдом отправился домой. Так думает иной затейник, что он в подсолнечной гремит, а он девит свой только муравейник. Охотник. Как часто говорят в делах, еще успею. Но надобно признаться в том, что это говорят, спросяся не с умом, а с ленностью своею. Итак, коль дело есть, скорее его кончай, или после на себя ропщи, не на случай, когда оно тебя застанет невзначай. На это басню вам скажу я, как умею. Охотник, взяв ружье, патронница с уму и друга верного по нраву и обычаю Гектора, в лес пошел за дичью, не зарядя ружья, хотя был совет дан ему, чтоб зарядил ружье он дома. «Вот вздор!» — он говорит, — «дорога мне знакома, на ней ни воробья не видел я, родясь, до места ж ходу целый час, так зарядить еще успею я 100 раз». Но что ж, лишь вон и жила, как будто бы над ним фортуна подшутила. По озерку гуляют утки целым стадом, и нашему б тогда стрелку легко с полдюжины одним зарядом убить и на неделю с хлебом быть, когда б не отложил ружья он зарядить. Теперь к заряду он скорее. Только утки на это чуткие. Пока с ружьем возился он, они вскричали, встрепенулись, взвелись и за леса веревкой потянулись, а там из виду скрылись вон. Напрасно по лесу стрелок потом таскался, ни даже воробей ему не попадался. А тут к беде еще беда. Случись тогда ненастье, и как охотник мой, измокший весь,
пришел домой с пустой сумой. А все-таки пенал не на себя, на счастье. Собака, человек, кошка и сокол. Собака, человек, да кошка, да сокол друг другу поклялись однажды в дружбе вечной, нелестной, искренней, чистосердечной. У них был общий дом, едва ли не общий стол. Клялись делить они и радость, и заботу, друг другу помогать, друг за друга стоять и, если надо, друг за друга умирать. Вот как-то вместе все, отправясь на охоту, мои друзья далеко от дому отбились. Умаялись, утомились и отдохнуть пристали у ручья. Тут задремали все, кто лежа, а кто сидя, как вдруг из лесу шасть, на них медведь, разинув пасть. Беду такую видя, сокол на воздух, кошка в лес, и человек тут с жизнью попростился, но верный пес со зверем злым барахтаться схватился, в него вцепился. И как медведь его жестоко не ломал, как не ревел от боли и от злости, пес, прохватя его до кости, повис на нем и зуб не разжимал, доколе жизнью всех сил не потерял. А человек, к стыду из нас не всякой сравнится верности с собакой. Пока медведь был занят дракой, он, подхватя ружье с собой, пустился без души домой. На языке легка ласка и услуга, но в нужде лишь узнать прямого можно друга. Как редкие таковы друзья. И то сказать, как часто видел я, что так, как в басне сей был верный пес оставлен, так тот, кто из хлопот был другом выручен и избавлен, его же покидал в беде, его же и ругал везде. Рыцарь. Какой-то рыцарь в старину, задумавший искать великих приключений, собрался на войну против колдунов и против привидений. Сделал латы и велел к крыльцу подвесть коня. Но прежде, нежели в седло садиться, он долгом счел к коню с сей просьбой обратиться. «Послушай, ретевой и верный конь меня, ступай через поля, через горы, через дубравы, куда глаза твои глядят, как рыцарские законы нам белят, и путь отыскивай в храм славы. Когда ж корочунов я злобных усмирю, в супружество княжну китайскую добуду и царства 2-3 покорю, тогда трудов твоих, мой друг, я не забуду. С тобой всю славу разделю, конюшню, как дворец огромный, построить для тебя велю, а летом отведу луга тебе поемные. Теперь знаком ты мало и с овсом, тогда ж пойдет у нас обилие во всем. Ячмень твой будет корм, сыта медово пойла». Тут рыцарь прыг в седло и бросил повода, а лошадь молодца, не езди никуда, примехонько примчала в стойло. Благодарю за внимание.